Окей, okay, а теперь ривненскатом на станции. Ривненскатом, ну тут, смотрите, тут опять она как бы здесь ну, не сама Ровенская, скорее всего, а подстанция. То есть некая опасность идет. Смотрите, тут тоже надо все проверять. Вот заехали, вот смотрите, они говорят, заехали шпигуны, вот куда я сказала, да, где они могут укрываться. И это проведение каких-то действий по подстанции, что-то с этим связано. Ну, прямо четко, видите. Ну, то, что опасность, да, идет ей. Е, Тут да. надо да, с воздуха и, с, и, ну, и снутри смотреть. Ахмельницкая атомная станция, это все Лена Давайте так по итогу, что будет с Пролинской атомной станцией. атомная станция. Не получится. У них создать то, что они хотят, я вам сразу говорю. Да. Ну, это может быть там остановка, я не знаю, ограничения какие-то в таком плане. Но нехорошие планы. То есть изнутри тоже надо все проверить. Любасенький, ставим лайк. Пытаюсь, зараз про Харьков. Лена пытается про Харьков. Смельницкую атомную станцию. А, атомную, да. Что ждать? Опасность есть тоже. Угу. Есть опасность, видите. Прям сразу похороненная. Дроны. То же самое, смотрите, изнутри. Это как-то вот что-то связано с рабочим процессом. Как бы с воздуха это так, да, по дураку. А вот снутри еще тоже надо. Это вот похожая ситуация, как с Ровенской. Так, Харьков, дивимся, стик наш. Это знаете, чтобы сделать все, чтобы она остановилась, вот чтобы станции остановились, поняли по каким-то причинам. Здесь не про взрыв, поняли а, идет да. речь, а по, про остановку. А по сухому заложку вы не будете працювать? Вот милиция да. будет працювать? Пожалуйста. Хмельницкая будет работать. Милиция, ну да, будет. будет. Так же, как и Ровенская. Ну, вот это вот я вам показываю планы, да, целей, что они хотят. Да. Харьков, могучие стойки Харьков. Могучие стойки Харьков. Могучие стойки Харьков. Ну, Харьков, к сожалению, вот сразу, да, опасность есть. Остается еще опасность. Я не знаю, куда она пройдет, честно кажучи. Там это... были у меня такие карты, но это, на это надо чуть-чуть время. Ну, тут то же самое, видите, как вот у них планы раскачать, но это ж... на кого рассчитано, да? А... Так, как с первых дней находится самоотверженно что сопротивляется, чтобы раскачать ситуацию, да. Я знаю, хотіла сказати, яка ймовірність того, що в українських містах, у таких великих і близько до фронту, і до Росії, з'явиться над кожним містом і областю, типу, щось похоже на Залізний купол? В Україні? Так. Да. В Україні защита буде типу, Железного куполу. В Україні защита буде, будет защита. Будет, но она как-то своя будет по своему, да, поняли? Тут тяжело, я не буду описывать, что кардинальным образом, видите, может поменять ситуацию с обстрелами. Угу. Ну давайте так, над этим работают. Палки в колеса ставлять? Ну типа. Рано вам, вам ну вони ж бояться. Ви ж бачите, що американці в обмін на якусь допомогу вимагають віддати наші проекти, те, що ми зробили, розробки наші по дронах, наші знання. Ну я розумію, що вони хочуть контролювати. Хто контролює зброю, то контролює світ. Ну так, да. а тут дивіться, Україна і заблітає Волопалки з я ще б. Ну, это, знаєте, користуватися цими технологіями, як ви сказали. Якби как бы палки немає, але бажання получить такі технології, да. так. Так, рухаємося далі. Йдемо, йдемо, дивимося ваші питання. З чатку ми закінчили своєму. Зараз я переходжу до того, що ви пишете у нас тут в чаті в трансляції. Але все-таки э, оця зустріч, да, що ми говоримо, що буде зустріч, вона. Трамп на сьогоднішній день уже рішив для себе взагалі, що він Україна має перемогти або все робити, чи ні? Чи він уже не уділ? Тому що кажуть, що він, він вмиває руки і передає нас Британії, типу, хай британці з нами там пацькаються. Ну, его мнение, понимаете, какое. Тут есть, они все время показывают, что есть тайный договор угу. между определенными, да, ведущими, да. там не будем говорить. И там как бы все обговорено, все, что касается Украины. Я вас питаю, если война в Европейском Союзе будет она на руку Украине, потому что нам же же теж треба вырваться с тех оков, треба поменять, кто кто кто... Я смотрела, я на сегодняшний день... Все-таки у меня есть надежда избежать этой войны uh -huh. в таком плане, знаете, в масштабном. Но это опять же все зависит от Европы, как она проснется. Где-то да, столкновение оно может быть, uh -huh. может быть. Ну, Украина это народная война. Европа, это народ. Ну как, если гипотетически, да, мы говорим, потому что здесь еще раз, этого можно избежать. Да. Но если мы предполагаем худший сценарий для Европы, то это опять же, смотрите, это беженцы. Это не только, ну, да, это наши будут возвращаться, uh -huh. это одно. Но тут и мы будем принимать и чужих беженцев, понимаете? А с другой стороны, опять это действие украинских вооруженных сил, понимаете, они опять же ставку делают на опыт и... Ну і реально, реально, у нас є є кому є, хто знає війну, і давайте yeah. не забуваємо, що купа військових які не погоджуються з діями влади, з керівництвом і вони теж хочуть yeah. далі десь продовжувати заробляти гроші. Ми це розуміємо теж, Тому цього все можна і збирати. Ну, тут ще другой сценарій, Діма тут бочка замедля, як это порохова бочка, которой. Уже как бы фитилёчек поджигают к ней. Это беженцы из Ближнего Востока, от которых переполнена Европа. Да. Здесь больше все-таки не про войну, а вот это серьезная опасность. Да. Их же завозили специально для того, чтобы развалить и дестабилизировать ситуацию. Ну, а и а когда да. погромы, погромы, разбои, вот это все, вот это, к сожалению. А уже... готовы, уже, Они да? готовятся к этому, да. Ну я ж дивиться. Ті люди, які це готували, вони ж класно підпідковані. Знаєте, вони все знають. Вони знають, як робити е, любесеньки. Рухаємося далі. Пані Лена Житомир. На ближайшее время будьте аккуратны. Дроны. Ну, энергосистемы, все, что с этим связано, да? Может быть, уже даже летают дроны. Или будут летать разведчики, после чего, да? Да. Энергосистемы, газосковища, все, что с этим связано. Могут быть медицинские учреждения, административные учреждения, перемещения, передвижения. Ну, то есть полный букет. Да, все Пані Ілано, давайте подивимося Чернігів, тому що люди переживають, і я розумію чому. Тому що така близькість до Росії, близькість підльоту, і і понятно що в них немає такого такого захисту, як там в Києва, наприклад. Чернігів. Опасно як для Чернігів. Чернігів Чернігів Но опасность остается, к сожалению, видите, остается. Да. Тоже там. Там тоже, видите, и наводчики, и опасность диверсий, и работа правоохранительных органов, чтобы пред, ну, предотвратить диверсии производства. Да. Ну, то есть, остается. Mm. Работа ПВО тоже. Рухаемся далее. Купьянск-Вузловый. Будет оккупация, потому что там просто зверствуют. Кипенского узловой. Оккупация фипенского узловой. Ну, опять же, опасность идет в том, что может, могут каким-то обманным путем. Поняли? Угу. То, что опять откуда-то выползти. Либо же это применение чего-то химического, мощного. Как бы планы такие есть. Это не стандартно, а вот что-то хитро. Будет окупаться. Ну. Чтобы взять прямую, у них нет сил. Сейчас я покажу. Хотя там действительно, там очень, там просто жесть. Ну, давайте этого можно избежать. Это обиды, они рассчитывают на что-то, uh -huh. на подрыв чего-то, на использование чего-то, чего-то мощного и нехорошего. Причем тоже из земли, слева, справа, вот в таком плане. Uh -huh. Так, идем далее. Запорожье подаемся. Пытаясь серий. Лучше стоит из Запорожья. Молодечие стоит и порожь. дронов. Дроны производства. Тоже на ближайшее время. Будьте внимательны Запорожье. Запорожьем. Тоже там, видите, надо проверить что-то. Либо храмы, либо храм, либо монастырь какой-то. Вода около воды, перемещение, передвижение. Ну, смотрите, в большинстве своем планы у Кремля в целом по Запорожью они иллюзорные, но, к сожалению, опасность идет. А ну, давайте поднимемся в Днепрогез, потому вы говорите, то пересувание, но мы же мы знаем, что по Днепрогез ездят. там его... Рисование. Идет опасность. Идет, вот именно что. Тоже, как вот мы смотрели, да. Кремен... Кременчужскую, да, ГЭС, чтобы вырубить ее, да? Ну, чтобы она не работала в таком плане. Идет. Да, и у да, тоже. Любасники, рухаемся далее. Придя на украинскую атомную станцию. на украинскую дьявол сразу выпадает ну понятно ну что тут сказать дьявол <свистит> идет вот тут тоже тут э, тут тоже вот как-то они вот видите что по атомным станциям это попытка знаете здесь, здесь да, чтобы она остановилась. Вот практически э, одни и те же карты по всем атомным станциям. Планы Кремля вот такие. Это значит, что это как бы диверсия изнутри. Да, здесь работают над этим. Работают. Да. Но, к сожалению. Потому что в Украине, как ты крутый, они понимают, что много они хотят сделать блокаут, понимаете? Они же понимают, что наши умеют переключать линии, там уже научились, какие-то купляют подстанции. По результату россиянам вдастся Зробить блокаут на, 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 на зиму. вам по Україні Ей, Дашу, просто Украине. Ну, Получится в России полный блокаут в Украине. Каждый возмут. повний да. блокад в Україні. В Україні. Ну, где-то может быть. Да, по любому. Смотрите, нет. В целом, нет. Ну, понятно, что там, там оно может быть. Но тут же идет и работа, видите, и восстановление сразу. Ну, даже является по-любому. Ну, полностью я не вижу. Да. Как бы они ни старались, понимаете? Mm -mm. Лукашенко заявляет, что передача Украине томага приведет до ядерної війни. Короче, Рашка включила знов свою тему про ядерку. Давай, давай, давай. Оці заяви вплинуть на те, щоб Україна не отримала там гавки. Лукашенка. Лукашенка. Видите, вони, вони за, за все веревки дергают. И Лукашенко заставляют говорить. Ты же страх, манипуляция вот у них во всех направлениях. Угу. Украина да, чтобы не получим. Ну еще раз, смотрите, ну я вот украинские вооруженные силы, они будут. Я не говорю, что это тамагавки, поняли? Да. Не говорю, потому что на карте не написано тамагавки, хотя тут э, можно дать ему сигнификатор. Еще раз, мы будем бить все равно э, чем-то э, да. по территории России. Лукашенко хоче і готовий заключити велику зділку, як хотів Трамп, з США. Я вас питаю, це що він хоче заключити зділку США? Це його таке він рішив і рятує свою шкуру, чи це йому кремльовські оці його господарі сказали? Якщо сказали, то як... велика збірка Білорусі? Лукашенко з США. Лукашенка. Ну, с одной стороны, да, он спасает себя. С другой стороны... А с другой стороны, здесь хитрость Кремля. Угу. Поняли? Ну, цель... спасти себя от такой от жесткой полной оккупации. Хотя и так Беларусь по сути она там российская, она так войска. не знаю, так оккупована на мою думку Де-факто она, да, де-факто она окупирована, де юра только если так можно сказать. И то вы вони вони ж у них же є ці домовленості про співдружність, вони ж типа mm -hmm, да, і дружні держави. Е, у, у, у Труханова мера Одеси є громадянське російське громадянство. У Труханова Ну він каже, кому я не подобаюсь? Може, тому що в мене погана не така зачіска. Я не знаю, чому я не подобаюсь. Чого мене хочуть зняти з посади. Смішно. <смешно> ну воно ну, у нього було. Не знаю. Страна агресор. Було. Ну, паспорт, мабуть, нього. ну паспорт был у него да ну смотрите да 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 но ну, есть у него было ну, здесь идет уход Это либо что то либо что-то что с документами что-то угу. то что и было ну по-любому угу. так ты поднимемся давайте для, для нас всех давайте поднимемся луцьк Тут, смотрите, Струфана, ой, Струфана, с этим, с как его? С... Струханов, Труха? Труханов. Труханов, правильно. Здесь, ну-ка, только... Понимаете, здесь какая ситуация. Ну, все про него знают, мы не будем про него говорить, да? Кто он и какой и какой он там хозяйственник и все. Но здесь такая ситуация, но несмотря на это, смотрите, все равно э, вот эти планы Кремля раскачать ситуацию изнутри Одессы, подорвать ее нету. Оно... то есть он фигура, я сразу, он, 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 он то, что, делает, что нужно, да? Он да? Да, он, какой бы он ни был, да, там, понятно, то, что, -то... что там можно печать и наставить на все места. Но да. при этом нет. Смотрите, сейчас какой-то такой хитрый многоходовочка идет завести какую-то опасную фигуру, понимаете? Да, да, да. Опасную фигуру, чтобы рвануло изнутри, понимаете? Им надо, чтобы Одесса рванула. Ну, понятно, что если зараз введут, выдают какую-то супер-ультранационалистичную особу, особу, Да, что? понимаете, вот именно то надо изнутри. Какой бы он не был этот мэр, вот этот вот, но тут видите какая задумка, на него и так давят, и так давят. Ну при этом он. Да. А ну давайте Луцк. Лучик. Уже наведение сбор информации. Отсюда опасность идет. Работа по ВЛ. Ну, сбор, сбор информации следом за собой, да? Старший аркан влюбленный, когда они там собирают? Значит, собираются, они по-любому. Свет, производство, медицина. Ну, все стандартно. Стандартный набор. Дети. Так, і там, склади Любе, будь -як, будь -як, будь -як, склади. Отакий у нас був прямий ефір. Я вас обіймаю всіх і зичу вам всім міцного здоров'я, віри в Україну. Пані Лана, дякую за прекрасний ефір. І 18 жовтня, в суботу у мене на каналі буде безкоштовний вебінар про те, як знайти для себе місце в новому житті, коли війна, як розправити плечі, як почати заробляти Це дуже важливо. Не втрачайте часу, живіть зараз. И бо завтра не факт, что будет, но мы верим, что будет. Пані Лена, спасибо за прекрасный эфир.